Звездный британец Джо Кокер, обладатель узнаваемого хриплого баритона и исполнитель таких песен, как «My Father's Son» и «Unchain My Heart», умер в понедельник в возрасте 70 лет. Кокер проиграл долгую битву с раком легких, сообщила его звукозаписывающая компания Sony Music Entertainment. Музыкант родился в городе Шеффилд в семье госслужащего. Его карьера была непростой, но в целом успешной. Начав в дешевых пабах Северной Англии, в 69-м он уже выступал на Вудстоке, а в 80-е возглавлял всевозможные хит-парады. За свою 50-летнюю карьеру Кокер выпустил почти 40 альбомов. Певец умер в своем доме в Кроуфорде, штат Колорадо. Steve Winwood's song.